Свята закінчились, діти роз'їхалися. І ну що, пенсіонери самі. Стівен каже, поїхала, каже, щось тобі купуємо? Так давно вже тобі нічого не купували. А я. я нічого не хочу. У мене Второй день болить голова. Просипаюсь просто з головною боль'ю. Не знаю. Такий острий. Тебе штаки туди позапихали. Алкоголь я не пила. Вони занудні, понимаєте? Вони не п'ють. Отак сіли під Кока-Колу, поїли. Це ну, блін, ну що це за празники? Ото якби випила, може голова не поліла. А, трошки розкажу: з одного на друге буду скакати, бо в голові каша. Коротше, хороше время провели, е, вони не я. Я тільки. Посиділа, поїла з ними, там тупо шуткували трошки все. І далі вони грали в свої настольні ігри. Я їх не розумію, мені не інтересно. От. Потім приходили там ще... І ще одна пара молода, ну, знайомі наші. І вони, молодіж, і Стівен з ними гуляли ті ігри. Один день, і другий день. Ну, коротше, їм було класно. Мені не дуже. Ну, таке мені. Ну, пофіг. Як бачите, ну, вот індички, вся, оці всі страви, кожен рік нові рецепти. Це не то, що там, ну, от тільки так і так Стівен готовий. Ні. Щоб ви розуміли, це ж така традиція, оце... Як в нас, допустимо, перед Новим годом куча рецептів, кожна хазяйка хоче чим-то удивити, якийсь новий салатик, там, блін, що то таке, якісь закусочки придумати. І тут так само оцей Thanksgiving весь інтернет заполоняється рецептами по типу Ви ніколи більше не вернетесь кріжньому рецепту, попробував бував, от этот рецепт гриві, все, більше ніде, нігде, от це Поняла з такими лозунгами. готовлю этот рецепт 30 лет там, блин. Ну, это, ну, вы поняли, это такие хайповые названия. И каждый год ты пробуешь снова. -то, То индичку он маслом запихує, а это, видите, в этом году он, короче, водой туда, вот это, маринадом шпиговал ее, этим шп... ну, шприцом. Каждый год новый рецепт, не повторяется. Но набор вот этих всех блюд каждый год один и тот же. Вот этот сквош, картошка пюре, индичка, и вот это красное, вот тут это желе, и соус, соус греви. И вот эти, и вот эти хлебы, вот о, <laughs> Целый индик. Можно было бы холодца наварить, слышишь? Сколько было бы офигенного холодца. <laughs> да? фігню, Дичка, Ото грудку зіла, а все остальне в мусор. Ото весь каркас, все в мусор повністю. Отак, так прям мусор, бимся, все. Ну, правда, даже не сказать, что там вот эти ножки, ноги цього індика, вони сухі, жилові, вони не добрі. Там дійсно только грудка з'єдобна. Но я б ще в спині поколупалася. Я люблю спинки. от курячі, думаю, і, і там ну, воно мені надо. А зато богата остается потом вот этой грудки и 2-3 дня можно ездить, если вы делаете бутерброды с ними. Для этих бутербродов тоже отдельные рецепты, каждый год что снова свежее, группа. Поняла, да? Рассказала. Куда <laughs> вот едем? Самые добрые конфеты в Америке это сисканьи. Они самые вкусные. Вот добрые, они разнообразные, они очень вкусные. Шоколад супер качественный. Він мені їх привіз перший раз в Домінікану. і я прямо в них любилася і вони добрі. Шоколад американський взагалі гедота. гедота. От Оце, що по тим магазинам розрекламіровані шоколадки, не добре. Воно все мазута. Глина, глина, бляд, глина, сладка глина. Тільки ці конфеті, вони прямо ідеальні для мене. Ну, вони не чуть-чуть. Как бы еще меньше сахара. Ну, по качеству офигенные, конечно. Но они продаются только на Левобережной Америке. Вот за Калифорния, вот там. Вот за их родина, там они продаются. тут их немає. Стивен заказывает через, Амазон, через сайт или через Амазон. И они сюда привозят нам. Индивидуальные заказы нам привозят. Прям такие посылки приходят с, с пакетами вот этими холодными. щоб вони ночі не розтаяли, ну, в общем-то. Но до... вони ну, дорогі. Но два раза в год, по чи раз в год вони приїжджають сюда, на... на правий берег Америки. і відкривають такі, ну, комнатки беруть в молах в оренду і там можна їх купити. Оце вони будуть, може, місяць тут. Вот на Сенс і перед Рождеством вони тут будуть і все, це раз в году. І... Стивен тоже уже поехали, что с кем-то мне ничего не надо, голова болит, ничего не хочу, но конфетки хочу. Солнце. И мы едем специально за конфетками, если у меня будет какая-то такая, это, то, уже загляну еще в который секрет, поделюсь. Не надо вдиться, мне надо свитер какой-то, я хочу кашемировый, мне надо черные джинсы такие. хочу чорне джинс обувь такую сострину скром щоб в школу ходити. ну це блядь, треба потратити півдня Стивен спав до 11 потім чухався 12 часов 12 часів зараз приїдемо ми в цей мол. Часа три в мене хочу, блядь. я так не люблю мені не подобається а потім з денчика вигулювати и ныю. Проблемы, да? Нам бы твои проблемы. Идите нахер. Девки Гедоту пишут. В этой Мариете нема ни одного мола. Понимаете? Вот надо ехать в Кеннеса, либо в Сэнди Спрингс. Особенно мне не нравится вот эти Мариеты. Село. Жопа Атланты. Кто хочет приезжать в Джорджию, не едьте в Мариету. Я бы сказала, больше так Стивен понимает. Тут нема толковых магазинов в этом, в этом Кеннесе. С собой беру ложку, потому что в Америке нет ложек. А я думаю, может, я вдруг мне что-то померять захочется. Все уги стоят. В американских обувных магазинах нет ложек. Стивен, кажется, что некоторые даже не знают о их существовании я ему верю. Тут есть магазинчик, я когда-то зашла мерять и спрашиваю у них, а у вас есть ложка? А они, как начали бегать, а другая объясняет, что это такое. Ну, Не поняла, одна другой рассказывает, ну, показывает, что это такое ложка, объясняет ей, а то она на нее смотрит, и потом побегла, что сделала вид, что она типа что шукала, а потом вернулась, говорит, нету. Ну, понятно, что нет, откуда у вас ложки? О, Сискэнди. Стивен показывает. Идем в Сискэнди. Массаж можно сделать. Не в сразу. Потом я сделала видео, где я жаловалась, что ложки не мая. И девчата по всей Америке подтвердили, что на моложе не пользуются. О, мы все. Стивен Зислав. a dark chocolate peppermint crispy and a butterscotch square. If you'd like Where's the butterscotch square? <laughs> <laughs> my favorite. Uh, they can make individual set, Я люблю. Я вообще люблю мои любимые. Подожди, подожди. Это мои любимые. Называются Калифорния Кранч. Кранч. Кранч, Калифорния Кранч. цена. Пол килограмма 35 долларов. Ну, ЛБ это 454 грамма. И почти килограмм вот, стоит 66 долларов. И еще вот это Стивена любимая баттер, баттерскач squash. Они похожи на нашу осень. Кстати, вот они, вот они. Че осень, чи как так называлось. Что-то новенькое только не бачила. Что-то А, и вот еще. О, все, мои любимые. Вот это мы берем два вот этих. Две турбочки и еще наборчик возьмем. И вот такой я взяла, смотрите. Кофе в шоколаде, так вкусно. Okay. 115 долларов. Yes. Get off your butt and open a real store here permanently. <laughs> yeah, well, it would be nice, but see, if we don't have a distribution center here or a factory here. Это очень-очень вкусно. Милая женщина. Mm -hmm. И такие наборчики можно подарочные, смотрите, дорогие, еще дороже. С хорошими конфетками. Короче, очень вкусные конфетки. Такие еще. Такой наборчик. На подарок, девочки, это такие вообще бомба. Если так, то кто-то не это не знает, что это очень вкусные конфетки. Ой, это очень вкусно. Я уже открыла одну. Рождественский такой уголок. Там можно сфоткаться. Пацаны фотки делают. Какой-то старый, старый, мол. Ой, а что тут там? Пакеты. И можно сфоткаться с Санта-Клаусом. Семейные фото сделать. Найс. Наверное, часы работы. 5х7, 2х3х5, так что, понимаешь. косметичка. Сколько вон? 45 долларов. Это потому, что это Виктория Секрет. Понимаете, я 30 долларов. Ну, короче. А, все еще пижамки. Я хочу пижамы. Купила две пижамки, забыла рассказать. Купила две пижамки Виктории Секретс и одну пижамку для своей любимой родочки в Криверих. И что еще купила? А, они такие, знаете, ходят с такими сумками, типа шопперы Ну, чтобы ты туда вещи складывала девочки ходят ну, по залу, говорят, ну, вам нужен шопер, если кто-то там в руках ну, нагребся, вот я люблю зайти, мне не надо. А потом раз, это понагребаешь, в руках несешь. Она подходит, надо да, шопер. Да, ну, сэнки. ну, кладешь, это дальше с этой сумочкой, чтобы тебе вещи, те, которые ты выбрала, не мешали. И вот она подходит с такой сумочкой, я подумала, что это шопер. Я схватила, говорю, давайте, не надо, бы я ну, эти три пижамы тяжело держать. А потом уже на кассе стоим, смотрю, а это не шопер, который бесплатно, а это сумка, которая продается от Виктории. Таким... Я покажу, ну, до дома покажу. это катание да не, говорю, я не хочу ее куплять, ну не надо за нее деньги платить, зачем нам не сразу Вот. А когда на кассу подходим, она говорит, сумка бесплатная, если вы взяли, ну, скупили на нас чем, больше, чем 100 долларов. О! Давайте сумку. Я отправлю в Кривый и, короче, она классная. Хотела пошутить на эту тему, но ну, ладно. Сбовчу. Я покажу. А она такая удобная. Я потом я с ней ходила вот так. Ну, мы пришли потом. Я, я, хочу кашемировую кофточку. Ну, вы пошли подаемся тут так по-быстренькому. И так на плече держу. она, блин, такая удобная. Ну, знаете, есть такая сумка на плечо подцепишь, а у нас как неудобно. А это прям удобно. И с молнией это как классная. Большая сумочка. Виктория Секрет. Вот, хотела кофточку кашемировую. Стивен Пешов. Стивен любит спрашивать. Это я буду, ну, баба ходит, шукаю, где-то может А может, мне не такая надо кофточка кашмир, а может, я другую побачу. А Стивен понял, а ты хочешь кашемировую, все, ну, задача понятна. Он подходит, спрашивает, где кашемировые кофты. <сум> И все, это баба нас повела. Баба, у меня все бабы. Ну, женщина, которая работает в этом. В магазине. Повела, показала, где лежат кашемировые кофты. Я понагревала, пришла их мерять, а у меня волосы вам стали, электролизуются, все кусается. Какие то в сраку кашемир? Не, там типа 160 стоит кофта, перечеркнута, и что-то 80, 80 долларов кофта. Не хотя цена не маленькая, слышите? Ну, тут ну, як не кашемир, ну, слышишь, стреляется, кусается, какие-то кашемир. Говорю, ну, пошли, не надо ничем. И мы решили сейчас за, это, заедем по сэндвичу зиму. Вот сюда. Называется Fresh Order. Fresh to Order называется. Тут сэндвич. Вот такие сэндвичи. Good, how you doing? Good, how Real steak panini, да. Смотри, а they have this one. Gold corn? Uh, yeah. Maybe no. Maybe Maybe. We can Такие салмон. Я брала, добрый. С говядиной Um, no, sir. That's just our process of making the corn relish. It's not actually an actual item. So that's just a tease. You don't actually have it. Yeah. It's just up there. Is the making. Of it. Oh, it just shows so <laughs> the process of the corn relish. <laughs> and what was that to your side? So I'll go right over there. Это нужно снять, потому что это красиво выглядит. Это мой сэндвич. Это мои овощи. Это Стивена сэндвич. Точно такой же, только без перца. У меня с перцем, а у него без перца. И что это, Стивен? Макароны чиз? Yeah. Макароны чиз. Американцы тоже любят. А у меня овощи. Очень красиво выглядят. It's better такая сумочка. Большая. Сейчас, подожди, надо вот так снять. Денчик, иди в жопу. Такая вон она огромная. И... И на молнии, ну на маленьких карманчиков ничего. Еще скидочку дали. Никогда не так. Не... И вот такие пиджанки. Вот это такая для меня. Размер L. Как прикольный да? И вот такая красная, шикарная, она просто шикарная. Мне ну, красный не цвет. Это, это таким девочкам с, с темными волосами, таким, знаете, ну, другого типажа. Это не для меня. Это для любимой родочки в кривом Розе. Такий карманчик. А, все-таки карманчик. Как она выглядит? Видите, это там модно, чтобы телепалось, по, ну, чтобы длинные были. Ну, очень вот это красиво смотрится. И вот эти красные разбирали молодежь. Ну, такие любые. И вот такая еще одна, как это, модал, да? Вот такая еще одна для мене. Тоже регуляр. Так она выглядит. Такая тканька. Вроде и качества. Бангладеш. Шос, короче, на вот такие вот покупочки. Теньс, Теньс и Теньс. И сумочка тоже очень прекрасная. Вообще она стоила, и цена, как бы, да. Но она в подарок. Ну, нам ее подарили. Если ты покупаешь эти те покупки больше, чем на 100 долларов, то всю сумочку он и дарит. Хотя она такая приятная, такая, знаете, как э, это не ткань, а такая шусь как, э, не знаю, очень гладенькая, приятная. Вот такое. И конфетка. Дайте кушай. Ты нюсечка маленький.